старая опора амортизатора, она с такими выступами, значит, энергогасящими. Выступы эти резиновые. И эти выступы в морозы, в российские, замерзают. И когда амортизатор работает, он этими выступами начинает стучать об амортизатор. Вот. И, значит, что делают китайцы? Либо срезают эти вот выступы, бабышечки, значит, резиновые, либо просто покупают рестовые опоры от рестового Coolray, и проблема уходит. Кстати, в комментариях черканите, на самом деле есть такая проблема или нет, или может у кого-то реально зимой стучала подвеска, а вы найти не могли.